что несет в себе кашель. Да, это такой странный симптом, который частенько у людей возникает. Ну и люди тоже думают, что это просто такая какая-то вещь, которая возникает сама по себе. Нужно просто вылечить и все. Хотя на самом деле хочется задать вопрос каждому человеку, который кашляет. А ты никогда не думал, что кашель, возможно, связан с какими-то эмоциями, которые ты не можешь выразить, связан с тем, что ты подавляешь в себе какие-то вещи, которые, давно пора было бы как-то показать. И вообще, в принципе, сам себя ограничиваешь. И вот тело начинает за тебя выполнять эту функцию. Оно начинает пытаться выражать каким-то звуком, каким-то там голосом, каким-то движением, что-то из себя выкашливать, что-то из себя проявлять там и так далее. С этим же тоже нужно разбираться. Нужно разбираться на осознанном уровне. Нужно разбираться, что на самом деле происходит и что именно вы не проявили и не показали, вынудив тем самым тело эту функцию каким-то странным образом выполнять за вас. Если с этим разобраться, то симптом убирается намного легче.